Ну, короче, тут границ... Ой, начинается очередь отсюда. Вот это первая машина. И вот... чуть здесь у меня бесит такая очередь. Ну, она где-то там. Меня бесит. меня бесит очередь из миллион машин. Ну, не миллион. <свяк> ну, больше тысяч, наверное. Не знаю. Так что самое интересное, еще не продвинулось. За 40 минут мне на одну Очеред машину Хочу без очереди проездить, чем, чем стоит. Может для... он имел в виду не 5 часов, а 5 суток, потому что на пальцах показал пограничник, что, что я сколько говорю стоит на границе, он показал 5. Может они 5 часов, а 5 дней. На 5 дней похоже, потому что тут люди гуляют, как будто маленький город живет себе сам по себе. Люди так настроены, видно, что оно долго тут. Так что мы тут, наверное, на недельку застряли. На турецко-греческая граница. Автобусы из Украины в Грецию и Турцию на сайте Рубиком без предоплаты.